середине июля этого года куплены два складничка с трещоткой на 6 скоростей. Пробег сейчас где-то около 250 километров. И на одном из велосипедов выявилась такая проблемка. На четвертой, пятой и шестой передачах маленькие звездочки под нагрузкой, разгон, подъем в горку, появляется постукивание в области заднего колеса. На больших звездочках, первая, вторая, третья, такого нет. При осмотре отмечается люфт трещотки, несколько больше, чем на втором велосипеде. Проблема, как оказалось, решается очень просто и быстро. Что для этого необходимо? Первое — это ключ на 15, в моем случае для откручивания колеса. Если эксцентрики, ключ вообще не потребуется. Съемник, стопорные гайки, трещотки. Я такой применял. Единственное, вот эти вот шпильки у меня были 3 мм, я их сточил до 2 мм диаметр. Насадочку, трубу на ключ, иначе вы не сдернете стопорное кольцо. Нож, перчатки и тазик. Тазик — это ставите на него колесо, если рассыпется подшипник, чтобы легко собрать было. Использовал вот такой съемник. Штырьки только немножко отточил, потому что они сюда не входили. Таким образом, но единственное, что сорвать стопорное кольцо не мог, использовал вот такую вот трубу. А потом над тазиком, чтобы не растерять подшипники, раскручивал. Раскручиваем окончательно и вынимаем. Так, вот оно, само колечко, которое нам надо снять. Так, я его поддел. Там их несколько. Сейчас мы попробуем по очереди. Сначала снимем одно. Там как минимум еще одно. Все закручиваем обратно. Затягиваем. Сейчас проверим на ходу. Люфт есть, но минимальный. Если что, одно еще уберем кольцо. А теперь пробный заезд. Проехал 10 километров в разных режимах, с горки, под горку, на всех передачах. Ход идеальный. Никаких даже намеков на постукивание или стук. Все отлично. Для информации, шариков в наружной дорожке трещотки было 27. Проставочных колечек как минимум еще одно у меня там осталось. Если люфт появится, можно будет еще одно проставочное колечко убрать. Всем удачи и приятных прогулок на велосипеде. Пока.